Народные средства для лечения кашля у детей старше 5 лет. Комаровский кашель. Народные средства: сухой кашель, мокрый кашель, старше года, от 2 лет, от 3 лет, от 5 лет. Кашель, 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 кашель. У детей старше 5 лет случается довольно часто. Дети в этом возрасте очень контактны, они бывают в местах массового скопления людей, а их еще недостаточно крепкие и сформированы. Поэтому они чаще взрослых заболевают вирусными инфекциями и другими недугами, которые могут сопровождаться таким рефлексом. Поскольку болеют дочки и сыночки в этом возрасте достаточно часто, то у родителей возникает резонный вопрос, можно ли обойтись в лечении народными средствами, чтобы не кормить ребенка лишний раз аптечными медикаментами. Об этом мы поговорим сегодня. Определяем тип кашля. Чтобы спланировать домашнее лечение, которое даст нужный эффект, следует точно знать, какой вид кашля у ребенка. От этого зависит все. Рефлекс бывает двух типов: влажный и сухой. Влажный. Этот рефлекс трудно не распознать, при каждом кашлевом приступе у ребенка отходит мокрота. Поэтому такой кашель еще называют продуктивным. При дыхании у ребенка могут быть слышимы хрипы и бульканье в области бронхов, где и вырабатывается и скапливается бронхиальный секрет. Задача терапии – не давать мокроте загустеть и пересохнуть, а также обеспечить скорейшее отведение секрета наружу, отхаркивание. Поэтому при мокром кашле показаны муколитические и отхаркивающие медикаменты, а также народные средства с отхаркивающим действием. Сухой. Совсем другой подход к лечению требуется при непродуктивном кашле. Приступы при нем частные, особенно ночью, облегчения они не приносят, так как мокрота не вырабатывается. Ребенок может жаловаться на боль в грудине, на головные боли. Такой кашель, как правило, свидетельствует о начальной стадии вирусной инфекции, а также бывает проявлением. Чтобы эффективно лечить такой рефлекс, нужно использовать противокашлевые препараты, задача которых максимально снизить интенсивность кашля, а также народные средства с аналогичным действием. Когда нельзя обойтись только народными методами, народными средствами обойтись не получится, если кашель у ребенка является симптомом таких опасных заболеваний, как туберкулез легких, сердечная недостаточность, ишемическая болезнь сердца. Или же у него в дыхательных путях застряло инородное тело, которое он случайно вдохнул. Такие случаи, к сожалению, не редкость. При аллергическом кашле рецепты нетрадиционной медицины также малоэффективны. Эффективные народные средства и методы в домашних условиях пятилеткам можно давать многое по возрасту, они в большинстве своем неплохо переносят самые лучшие средства от кашля: молоко, мед, куриные яйца. Поэтому им можно готовить гоголь-моголь, медовое молоко со сливочным маслом. Эффективные отвары лекарственных трав: мать и мачехи, душицы, ромашки аптечный, раствор сока алоэ. При приготовлении отваров чаще всего используется пропорция 1 столовая ложка сырья на 250 мл кипяченой воды. Можно воспользоваться аптечными. Среди растираний при сухом кашле можно использовать камфорный спирт, масло эвкалипта. Потребует растирание пяток чесноком с медом, горчичных сухих компрессов, а также компрессов из творога и прокаленной соли. Ингаляции в домашних условиях должны проводиться только с разрешения врача. Для них обычно используют такие лекарственные травы, как ромашка, зверобой, пустырник, чабрец. В отвары можно добавлять капельку эфирного масла, лучше соснового или эвкалиптового. При влажном кашле показан дренажный, вибрационный массаж, который легко освоить самостоятельно. Он основан на воздействии кончиками пальцев, постукивании на ребра, спину и грудную клетку ребенка в области бронхов и легких. Советы: при высокой температуре, а также при наличии примеси крови и гноя в мокроте нельзя делать согревающие компрессы, ванночки. Для ног растирание и ингаляции. Во время лечения кашля, а также в любое другое время ребенок должен находиться в подходящих для него микроклиматических условиях. Температура воздуха в квартире не должна превышать 20 градусов, а влажность воздуха должна находиться на уровне 50–70%. Чтобы ускорить выздоровление, не нужно укладывать кашляющего ребенка в постель, если у него, естественно, нет высокой температуры. Активное движение, прогулки на свежем воздухе, подвижные игры способствуют отведению мокроты. При лечении наиболее важным является питьевой режим.
При кашле как при сухом, так и при влажном ребенку требуется обильное теплое питье, которое будет разжижать бронхиальный секрет и способствовать его выведению. Комаровский о кашле. Народные средства: сухой кашель, мокрый кашель, старше года от 2 лет, от 3 лет, от 5 лет. Определяем тип кашля. Чтобы спланировать домашнее лечение, которое даст нужный эффект, следует точно знать, какой вид кашля у ребенка. От этого зависит все. Рефлекс бывает двух типов: влажный и сухой. Влажный. Этот рефлекс трудно не распознать, при каждом кашлевом приступе у ребенка отходит мокрота. Поэтому такой кашель еще называют продуктивным. При дыхании у ребенка могут быть слышимы хрипы и бульканье в области бронхов, где и вырабатывается и скапливается бронхиальный секрет. Задача терапии – не давать мокроте загустеть и пересохнуть, а также обеспечить скорейшее отведение секрета наружу, отхаркивание. Поэтому при мокром кашле показаны муколитические и отхаркивающие медикаменты, а также народные средства с отхаркивающим действием. Сухой. Совсем другой подход к лечению требуется при непродуктивном кашле. Приступы при нем частые, особенно ночью, облегчения они не приносят, так как мокрота не вырабатывается. Ребенок может жаловаться на боль в грудине, на головные боли. Такой кашель, как правило, свидетельствует о начальной стадии вирусной инфекции, а также бывает проявлением. Чтобы эффективно лечить такой рефлекс, нужно использовать противокашлевые препараты, задача которых максимально снизить интенсивность кашля, а также народные средства с аналогичным действием. Когда нельзя обойтись только народными методами, народными средствами обойтись не получится, если кашель у ребенка является симптомом таких опасных заболеваний, как туберкулез легких, сердечная недостаточность, ишемическая болезнь сердца. Или же у него в дыхательных путях застряло инородное тело, которое он случайно вдохнул. Такие случаи, к сожалению, не редкость. При аллергическом кашле рецепты нетрадиционной медицины также малоэффективны. Эффективные народные средства и методы. В домашних условиях пятилеткам можно давать многое по возрасту, они в большинстве своем неплохо переносят самые лучшие средства от кашля: молоко, мед, куриные яйца. Поэтому им можно готовить гоголь-моголь, медовое молоко со сливочным маслом. Эффективные отвары лекарственных трав: мать и мачехи, душицы, ромашки аптечный, раствор сока алоэ. При приготовлении отваров чаще всего используется пропорция 1 столовая ложка сырья на 250 мл кипяченой воды. Можно воспользоваться аптечными. Среди растирания при сухом кашле можно использовать камфорный спирт, масло эвкалипта. Потребует растирания пяток чесноком с медом, горчичных сухих компрессов, а также компрессов из творога и прокаленной соли. Ингаляции в домашних условиях должны проводиться только с разрешения врача. Для них обычно используют такие лекарственные травы, как ромашка, зверобой, пустырник, чабрец. В отвары можно добавлять капельку эфирного масла, лучше соснового или эвкалиптового. При влажном кашле показан дренажный, вибрационный массаж, который легко освоить самостоятельно. Он основан на воздействии кончиками пальцев, постукивании на ребра, спину и грудную клетку ребенка в области бронхов и легких. Советы: при высокой температуре, а также при наличии примеси крови и гноя в мокроте нельзя делать согревающие компрессы, ванночки для ног, растирание и ингаляции. Во время лечения кашля, а также в любое другое время, ребенок должен находиться в подходящих для него микроклиматических условиях. Температура воздуха в квартире не должна превышать 20 градусов, а влажность воздуха должна находиться на уровне 50–70%. Чтобы ускорить выздоровление, не нужно укладывать кашляющего ребенка в постель, если у него, естественно, нет высокой температуры. Активное движение, прогулки на свежем воздухе, подвижные игры способствуют отведению мокроты. При лечении наиболее важным является питьевой режим. При кашле как при сухом, так и при влажном ребенку требуется обильное теплое питье, которое будет разжижать бронхиальный секрет и способствовать его выведению.